и его друзья. Домой в Ютопию. А, послушайте, сурикаты, вы не побудете здесь? А что ты хочешь делать? Должен же быть какой-то выход. А? Попросим помощи у наших сородичей на Северном полюсе. Брат, а разве ты их знаешь? Ну, вообще-то нет. Братья, Арктика огромна, мы легко можем заблудиться. Руни сказал нам остаться возле Юху и друзей. Братишки, его надо слушаться. Братишки, только бы Чиву не ушиблась, когда падала. Я замерзла. Хочу спать. Ни в коем случае. Если вы уснете, вы замерзнете. Прощай, Юху. Со мной все кончено. Кажется, я сейчас засну. Руди, не засыпай. Встань скорее. Руди, болтун, смотри, какой удобный случай потрепаться. Пускай, пускай, я спать хочу. Руди, только не засыпай, немедленно соберись. Послушай, рано или поздно, но Руни придет к нам на помощь. Главное дождаться. Юху, предоставь это мне. Эй, глупец, если ты заснешь и замерзнешь, я заберу твою драгоценную энциклопедию, ну-ка. Ни за что. То-то, учись, пока я жив. А, ты умник, Леми. Так, мы должны собраться. Да. Нам снова пора, и вновь со мной мои друзья, дружная компания. Настало время путешествий, везде мы сможем побывать. Ай, друзья, тут так шумно, что нельзя заснуть. Не знал, что от сурикатов может быть хоть какая-то польза. Спасибо вам, сурикаты! Спасибо вам, сурикаты! Вы это слышали, братишки? Они нас поблагодарили. Да, видно, им понравилось, как мы поем. Мы с вами лучшие певцы на свете. Братья, споем же для них еще раз, только громче. Начали? Ты поспеши в дорогу с нами. Нас тут веселье и игра. Мы станем лучшими друзьями. Приключения впереди, ура! Мы встретим новый день с улыбкой. И сможем долго мы играть. И повстречать дороги много новых друзей. Ребята, тут небезопасно. Друзья, что это значит? Беда! Лед начал трескаться! Видно, это разошлись ваши братья-сурикаты! Сурикаты, перестаньте петь! Нас ждет веселая игра! Сурикаты, перестаньте петь! Братцы, они что-то кричат! Сурикаты, перестаньте петь!
Видно, Юху опять благодарит нас за нашу песню. А хорошо, мы споем еще. Вперед навстречу приключениям! Нас ждет веселая игра! На снова путь, порой вновь со мной, мои друзья! Дружная компания! Не пойму, чего они так веселятся! Каждый день нам кто-то попадется в пути! Сурикаты, перестаньте петь! Ой, откуда эти трещины? Ой, беда, братишки! Айсберг сейчас развалится! Пеликаны, спасайте деток! Ой-ой-ой, да это же... Вы целы, ребята? Здоровье! Эй, ребятки, а где же Юху? Ой, посмотрите! Братцы, я вот он! Юху! О, Юху, зеленая Аврора! Скажи, ты не отвезешь меня к зеленой Авроре? Ну и замечательно, все целы. Ребята, спасибо вам! Каждый из вас выручал своих друзей из сложных ситуаций. Но на то ведь и нужны друзья, не правда ли, ребята? И вы молодцы, сурикаты, нас вызволили. Юху, мы все время вам вредим. Да что вы, братцы, если бы не вы, мы бы с друзьями так и сидели в том айсберге. Правда? Что ж, нам пора прощаться. Спешите, ребятки, пока Аврора не исчезла. Ладно. Все, кладу. А как же братец?
Не было сомнений, что у наших друзей все получится. Ах, во мне столько чувств. Наконец-то мы дома, в Ютопии! Как легко ее было лишиться и как трудно вернуть назад, правда? Да! Теперь мы научились беречь нашу Ютопию! Да! Как вкусно! И солнце не печет! Да! И тут столько зелени! Братишки, а что это за плод? Я сорвал его здесь! От него так щекочет в носу! Друзья, откуда этот звук? А? Неужто это... плод, который я... Ну да уж... Братцы! Братцы, мы нашли в этих местах странный плод! Это же чихательный фрукт! Замрите все живо! У меня есть лучший друг.